塞车就像加班。自从在宝鸡地景中山高15分钟接近而且大巴车。Ой, ты что же ты не видел, что ли? Он... Есть! Этот виноват! Oh! Oh shit! О,靠！ Ёб твою душу, мать-то! Сверхъестественного. Но для достижения этой цели ты не должен стремиться только к конечному. Ваше чувство, голосуем за кадровое Ёпсель-попсель. Саша! Ой! Сань, ты целый? Да. Слава тебе, Господи. Ебать.